В первую очередь мы планируем использовать этот огромный опыт. Израильской ассоциации, который имеется в ассоциации. Канцер по всему миру. Проблемы онкологии не от страны к стране не отличаются, они одинаковы в любой стране мира. Once this uh, organization is this, this NGO как только эта некоммерческая государственная организация начнет свою работу, мы uh, предложили и предлагаем к реализации незамедлительной два основных проекта. Первый проект — это оборудовать два uh, автомобиля, uh, мобильным маммографом с тем чтобы вот такой мобильный маммограф путешествовал по городам страны, в соответствии с определенной программой, которая будет разработана совместно с государством, правительством, с целью проведения скрининга, ранней диагностики. Different cities, рака молочной железы remote в разных странах Украины. Особенно это касается удаленных городов Украины, где нет big не столько центров крупных городов. городов. Мы internet используем internet телерадиологию через интернет. Ведем сбор результатов снимков с этих мамок и передается для расшифровки в Телерадиологический Центр, который в течение нескольких дней выдает результаты uh, проведенного исследования маммографии. Второй проект, is very, который мы считаем не менее важен, крайне важен, это тот факт, что, к сожалению, no good в Украине отсутствует нормальный, хороший хоспис. И все больные, которые находятся на последних стадиях рака, к сожалению, они лишены любой помощи. And I don't have any places, any place, И какого-либо нормального to stay места, достойного, days, где они могут провести, к сожалению, вынужден это сказать, свои we последние it. дни жизни. И мы считаем, что услуги хосписа на дому, мы уже оказываем больнице суд своим пациентам, мы уже оказываем такую услугу. Мы считаем, что это незамедлительное решение. Что это означает? Это означает, что если такой пациент даже дома находится, либо врач, либо медсестра приходит к нему, чтобы сделать ему обезболивающее, чтобы научить семью, как вести себя с больным, как... И такая работа будет проводиться командами врачей.

государственных негосударственных. And we will enlarge it, и негосударственных, и будем расширять его, потому что страна Украина – это большая страна. Actual, uh, это те два фактических, uh, практических шага, the, uh, которые мы планируем сделать uh, под эгидой ассоциации в качестве первых шагов ее работы.